Главное, что мы сыграли командно, выполнили тренерскую установку, не сдавались. Очень хотелось победить, потому что это детское дерби. Получилось очень. Спасибо нашим болельщикам, очень хорошо поддерживали, очень приятно. Все. Ну да, у всех пошло, никто не перетягивал, старались на пользу команде играть, не на себя. Спасибо. надо да. спасибо да я хочу поздравить и поблагодарить болельщиков то что сегодня поддержали команду гнали ее не дали остановиться и команда сегодня не, не сломалась наша но это кубковые игры то есть из двух игр состоит противостояние и как бы первый раунд остался за нами. Южные, вы сами знаете, это топ-команда украинская, и в Еврокубках они идут без поражений. И я ребятам сказал, чтобы сегодня вышли, просто показали те бойцовские качества и те наработки, то, что мы делали на тренировках, воплотили в жизнь. И сегодня, видите, у команды закаляется дух победителя. Вот так по крупицам они начинают чувствовать, ощущать, что можно играть с каждым соперником все сделаны, скажем так, из одного теста. Поэтому мы это стараемся, тренерский штаб, внести до команды, что они могут с каждыми играть. И надо выходить на каждую игру, как на последнюю, и стараться победить. Поэтому сегодня так и получилось. Единственное, конечно, подбор мы проиграли. В первых двух четвертях 8 подборов, потом чуть сократили три подбора. Никого не хочу выделять. То есть сегодня была командная игра. И сегодня все стояли друг за друга. Спасибо. Есть еще? Ну, Ходов не играла, команда выиграла. Ходов не играл в Южном, команда 7 очков проиграла. Ходов играл, команда 25 проиграла. Не, ну я так просто говорю, Ходов не играл. У нас нет взаимозаменяемые люди должны быть. То есть мы не сделаем акценты. Кто-то играет, кто-то не играет. То есть появляется шанс у другого игрока, и мы даем ему шанс. Будь то Ходов, будь то Балашов, Ткаченко и так далее. То есть у людей есть шансы, они должны себя проявлять. И они, мы к этому их подготавливаем. Поэтому я так, наверное, отвечу. Ну, когда футболисты не реализовывают пенальти, какие вопросы им задают, а трава не та или что-то там под, подскользнулся, или шип неправильно там закрутили ему. Это сложно сказать, это психология. То есть это надо забивать, эти мечи, конечно. поэтому... Это на его совести.